Здравствуйте, уважаемые посетители! С чем у вас ассоциируется Швейцария? Сразу на ум приходит швейцарский сыр, шоколад, швейцарский нож, альпийские пейзажи, достопримечательности, старинные замки и, конечно же, швейцарские часы. И именно о швейцарских часах мы с вами сегодня и поговорим. В фондах Мордовского краеведческого музея хранятся швейцарские часы 7 производителей, и сегодня мы остановимся на некоторых из них. Начнем с самого известного часового бренда, а это Омега, который является флагманом не только швейцарской, но и мировой часовой промышленности. История бренда началась в 1848 году, когда Луи Бранд открыл часовую мастерскую. Из покупных деталей он изготавливал высокоточные часы, которые стали пользоваться большим спросом. Дело Луи Бранда процветало, и его продолжили сыновья Луи Поль и Цезарь. Все производство они перевели в швейцарский город Биль, который располагал лучшими условиями. В 1894 году один из разработчиков данной компании, Франсуа Шевилье, создал 19-линейный часовой калибр, который был назван Омега, а компанию переименовали в Omega Watch Company. Омега постоянно совершенствовали свою продукцию. Так в компании была разработана серия часов для глубоководных работ, которые использовал в своих экспедициях Жак-Ив Кусто. На снимках мы можем увидеть известного исследователя Мирового океана в часах Омега модели Marine, способные оставаться водонепроницаемыми на глубине до 135 метров, а также в часах легендарной модели Seamaster, которая подходила уже для глубин до 1000 метров. В 1960-х годах часы Омега были выбраны НАСА для полетов в космос. На тот момент это были единственные часы, которые прошли все испытания и смогли идеально точно работать в непростых космических условиях. А еще часы Омега – это часы Джеймса Бонда. Агент 007 в каждом фильме Бондианы, начиная с 1995 года, носит Омега Seamaster. В Мордовском краеведческом музее хранятся карманные часы Омега, которые были изготовлены в 1914-16 годах. Это подтверждает серийный номер. Часы трехкрышечные, их корпус выполнен из серебра 800-й пробы. В музей они поступили в 1969 году, были привезены из Германии. Продолжаем знакомиться с часами. На очереди часы Мозер. Но часовщиков по фамилии Мозер было два – Генри и Теодор. Давайте остановимся на них подробнее. Данные карманные часы были изготовлены мастером Теодором Мозером примерно в 1910-х годах. К сожалению, найти подробной информации о данном мастере не удалось. Известно лишь, что он производил свои часы в швейцарском городе Биль. А еще его часы встречаются нечасто и представляют в первую очередь историческую ценность. А вот мастер Генри Мозер является более популярным в России. Его часы пользовались в нашей стране огромным спросом. В 1826 году Генри Мозер открыл часовую мастерскую в городе Санкт-Петербурге, а затем и торговое представительство. Далее появился торговый дом в Москве и фирменные магазины. Однако все комплектующие для часов Мозер изготавливал в Швейцарии, в Лелокле, привозил их в Россию и уже здесь собирал часы. Кстати, карманные часы этой фирмы носил Владимир Ильич Ленин. Сейчас эти часы являются экспонатом Государственного исторического музея, а приобрел их Владимир Ильич в 1910-х годах, будучи в эмиграции. В нашем музее хранятся одни настольные часы фирмы Генри Мозер. Они довольно интересные, сделаны в виде кабана, который держит в пасти карманные часы. Следующий известный производитель в России – это Павел Буре. В Мордовском краеведческом музее хранятся карманные часы и футляр этой фирмы.
Изготавливать часы фирма начала в 1870-х годах. Однако, как и с часами Генри Мозера, часы Буре собирались в России из швейцарских деталей. Сама же фабрика по изготовлению комплектующих, принадлежавшая данному производителю, находилась в швейцарском городе Ле-Локаль. Еще одной популярной маркой часов класса люкс родом из Швейцарии является Ланжин. Ее история началась в 1832 году, когда Агюст Агассий приехал в город Сент-Имье и устроился в небольшую лавку по продаже запчастей для часов. Позже он вместе с двумя компаньонами основал небольшую факторию, которую затем передал своему племяннику Эрнесту Франсильону. Именно Эрнест построил первую фабрику Ланжин. В архивах мануфактуры Ланжин хранится информация практически о любой проданной модели. Благодаря этому мы легко вычисляем год изготовления музейных часов по серийному номеру. Первые часы 1908 год и вторые часы 1912 год. И последние часы, которые мы рассмотрим, это Георг Фавр Жако, часовщик из швейцарского города Ле-Локаль. В 1865 году, будучи 22-летним молодым человеком, он организовал в своем городе производство часов и сборочных комплектов. В скором времени он стал завозить комплектующие в Россию. Сборка осуществлялась преимущественно в Санкт-Петербурге. Львиная доля всего экспорта данной фирмы проходилась на Российскую империю. И именно в нашей стране данные часы получили самое широкое распространение. Рядом с часами вы можете увидеть фотографию их владельца – Каширина Ивана Николаевича, машиниста Московско-Казанской железной дороги. Данные серебряные часы ему были подарены за 30-летнюю службу на железной дороге. Вот такая вот коллекция. Надеюсь, она вам понравилась. Ну а познакомиться с данными часами вы сможете, посетив в музее выставку «Легенды о времени». Спасибо за внимание и до новых встреч!